Птицы возвращаются с юга. 2 марта. Мы на побережье Черного моря. Плюс 11 вода. Я не купался, в прошлом году купался, в последний раз. Где-то в октябре, наверное, полгода прошло уже, 5 месяцев. Думал завтра прийти искупаться. Но завтра обещают что-то дожди. Блин, а на сегодня я не настраивался. Холодный, наверное. Придется, видать, сегодня. Экстремалы. Тест-драйв в море будет сейчас. Проверим, правда ли 11. С непривычки что-то как-то. В прошлом-то году адаптированный организм был. А в этом-то году нет. Подготовленный. Надеюсь, что-то осталось с прошлого года, да? Да ну вот тебе надо. Не говори. Кричит. Орёт.
там плывет вдалеке. Замерзла. Вообще выходить неохота, офигительно. Я уже здесь 20 минут сижу замерзшая. Всего лишь 20 минут. Тут 20 минут купался, я 20 минут сидела и мерзла. Здесь ветер Когда еще. была со мной, Ага, чуть ветер еще холодный. классно, водичка теплая, даже теплее, по-моему, чем в прошлый раз была. Это как? В прошлый раз было градусов, по-моему, 14-12, да? Да. В октябре купались. А сейчас 11, сейчас тоже тепло. Угу, Нормально. конечно, теплая. Все, можно купаться. Купальный сезон в этом году я открыл. Заметь, ты пошел купаться, никто не пошел купаться. Это странно, да, обычно. Обычно кто-нибудь в этом тоже лезет в воду. Сегодня солнышка нет, может быть кто-то и пошел бы. Да. Не, ну вылазить неохота, я бы еще поплавал. Ну я думаю, ты замерзла, пойдем тебя домой. Надо вести греться. Все, классно.